Арахна прочитала заклинание, и странный желтый туман заволок всю волшебную страну, кроме владений 3 фей — Велинны, Стеллы и Арахны. Туман этот был не очень густой, и сквозь него виднелось солнце. Но оно казалось большим багровым кругом, точно перед закатом, и на него можно было смотреть сколько угодно, не боясь ослепнуть. Они считали желтый туман стихийным явлением, не подозревая, что это проделки колдуньи Арахны, надеясь, что беда вот-вот закончится. О том, что дышать желтым туманом вредно, обитатели волшебной страны узнали не сразу. Через несколько дней, когда люди волей-неволей приспособились к необычной обстановке, они вдруг начали кашлять. Оказалось, что мельчайшие частички тумана, проникая в легкие, раздражают их. И с каждым днем это раздражение усиливалось. Звуки кашля наполняли всю волшебную страну. Кашляли люди, кашляли олени, лоси, медведи в лесу, кашляли белки на деревьях, кашляли птицы, находясь в покое. А во время полета они прямо захлебывались кашлем. В один из таких бедственных дней к парому, перевозившему путников в изумрудный город, подошел кругленький румяный человек. У него было отличное настроение. Посмеиваясь, он попросил перевозчиков дуболомов переправить его через канал. Те привычно принялись за дело. Пока они перетягивали паром по канату, путник заговорил с ними. «Ну, как вы себя чувствуете, братцы, при такой прекрасной погодке?» «А что нам делается?» — ответил перевозчик Арун. «Это людям плохо, а нам хоть бы что». И действительно, дуболомам желтый туман был нипочем. Они-то ведь не дышали. Из всех обитателей волшебной страны только дуболомы да деревянные курьеры, словом, существа, оживленные чудесным порошком Урфина Джуса, чувствовали себя как всегда. И, конечно, желтый туман не повредил Страшиле и железному дровосеку, ведь у них тоже не было легких.